прошлом году здесь. Приехали вот в этом. Ежегодное мероприятие. Это вся ярмарка. Вход $10 на человека. Вот сейчас мы на барахолку залетим. Потом посмотрим, что по тракторам. Но, как и в прошлом году, я упустил момент с вечерними гонками на этих тракторах. Они были в среду, были в четверг, были в пятницу по ходу, а субботу, которая сегодня, их нет. Все работает среда, четверг, пятница, а суббота они просто в 5 вечера сегодня закрываются. И все. То есть я опять пропустил эту гонку на паровых тракторах каким-то магическим образом. Ух ты, классные кепки, я люблю такие. Тут всякое старье, в основном такое, что касается механики тракторов. Китайщины немного есть. Потом моделирование. Тут хорошее прям отделы, богатое по моделированию. Газонокосилки. Такие хотите. Ну и тут всякое. Верстаты. Музейные. Тут еще любопытно старинная техника. Сейчас пройдемся. Вот еще куклы есть. Такие стрёмные. Здесь, короче, строительная техника тоже исполняет. Есть строительная техника, тоже паровая какая-то или старая достаточно. И у них тут типа такого карьера маленького. И они здесь демонстрируют свои скиллы. Вот, собственно, трактор приехал. Такое вот. Там какой-то нефть ищут. Долбят. И вот паровой трактор. Что тут можно найти и зачем сюда определенно стоит ехать именно на барахолку? Вот я про барахолку сейчас говорю. Значит, старый какой-то инструмент по-любому вы тут найдете. Модели, моделирование, поезда. Есть там несколько точек, там где именно эти винтажные модельки поездов, там, которым по 50 лет продаются. Все же касается газонокосильной техники. Вот опять же моделирование. Ну здесь современное. Только что я проходил, там была именно старая. Игрушки какие-то старые. Старый декор. Короче, такое.
Это основные. Вот сварочный инструмент. Все, что сварки касается. Вот, ну как на всех современных барахолках, таких базарищах, здесь хотя бы не такое количество китайщины всякой. Здесь еще можно найти достаточно большом количестве именно старые инструменты, старые какие-то вещи. Также вот какая-то мебель присутствует. В основном вот такое. Номерные знаки. Старые игрушки. Вот. Куда доставали, даже не почистили. Это новая. Выглядит как новая. А тут тоже барахло старое. Вот эти вот вещи, мне кажется, среди амишей очень популярны. Всякие ржавые сковороды. Пластиночки. Вот, ну обычная, в общем, барахолка для этого региона. Здесь еще поезд ходит, вот железная дорога, есть мини-железная дорога. Сейчас он будет проезжать, а там станция дальше. Здесь столовая. Вот он. Стоит вроде долларов 5 прокатиться. Я уже не помню. А там поесть можно. Довольно много еще людей. Но через 3 часа типа все закрывается. Сейчас мы уже в том году я все это снимал. Все это буквально снимал. И есть видео. Сейчас где-то вверху будет еще раз. С прошлого года. Вот здесь просто демонстрация.
вот навес, посвященный деревообработке. И на просто деревяхи пилят. С бревен делают вот эти вот доски такие. И все на пару. Вот этот трактор, он в принципе делает то же самое, что современные трактора. Вращают вот эти вот ремни, а ремни вращают циркулярную пилу. И все. Элементарно. Тут вот экспозиция древнейших Джон Диров. Их тут просто дофига. Все вот там вот. Все на ходу, вся техника на ходу. Я думаю, процентов 95 все ходит. Все работает, можно прокатиться при желании. Тут еще вот демонстрация. А вот люди, которые этим всем занимаются, содержат все это в исправности. Так прогуляться еще. Вообще для любителей, конечно, техники. Я немного соображаю в этой всей технике. Как бы, но мне очень нравится. Походить, поразглядывать на аппараты, которые 100 плюс лет, которые до сих пор работают, покрашены, смазаны, на ходу. Может, они на ходу один день в году или вот неделю, но тем не менее.
модель. 14 год. Из Нью-Холланда, это тут недалеко. В общем, как я понимаю, здесь по округе любителей всей этой техники хватает. Она здесь есть изначально. И раз вот этот год, ну у них здесь еще мероприятия есть различные, тематикам посвященные. Это основной хаб. Вот этот вот музей тракторной техники. Паровых двигателей. Вот, так будет правильно сказать. Они все съезжаются сюда. Вот здесь уголь берется. Здесь уголь берется. Этому аппарату вообще сколько лет. $892. 892. Я ж снимаю. Прокатиться хочешь? На тракторе. Асфальтоукладчик. $918 год. И тут вот такой аппарат. Вот эти красавцы в том году здесь стояли. Жемчужина выставки. А здесь вот мы уже опоздали. Короче, это центральная часть такая. Здесь еще, короче, еще мини детская железная дорога, прямо такая вот. Там такая в 2 раза меньше, здесь, наверное, 1 к 8. И здесь проходят демонстрации с сенокосилок, сноповязалок, сельхозтехники, в общем. Здесь вот привязывают, запускают все эти аппараты. Ну, в прошлом году на видео было, кстати, как этот процесс устроен. Так, канал перепрофилируем в канал итеров. Прецель, типический, с той стороны. Сахарной пудрой притрушенной. А, вот она детская железная. Прямо отсюда сейчас и снимем.
set, go! Here comes the hot spot. And that comes all up to the night. And time. 1.55 seconds. Walton, first place. Просто очень запах 81 года. Вообще не к месту абсолютно. Ты шо, диваны. Сорок 8-й год Chevrolet. Да, диваны. Сколько баллов? Нормально. $5. Офигеть. По вкусу. Ну, 7. На 8. 7. На 8. 7-8. Все за 1,5 часа. Посмотрели все. Но если будете вот в этих краях в следующем году, в августе месяце, в начале, где-то вот, даже не в начале, а середина сейчас, 16 число, вот это мероприятие здесь и проводится. С 13, 14, 15, 16, да. Вот, ласкаво просимо. Я первый раз такое слышу. Или он такой, что?